Давайте мы откроем второе послание нашей Библии, 2 Петра, 2 глава, 20 и 21 стих. «Ибо если, избегнув скверн мира через познание Господа и Спасителя нашего Иисуса Христа, опять запутываются в них и побеждаются ими, то последнее бывает для таковых хуже первого. Лучше бы им не познать пути правды, нежели познав, возвратиться назад от преданной им святой заповеди». Аминь. Amém, glória a Jesus. Аминь, слава Amém, Иисусу. queridos. Irmãos, nós vamos falar sobre um assunto que nos foi revelado aproximadamente 20 anos atrás. Братья и сестры, мы поговорим сейчас о теме, которая нам была открыта приблизительно 20 лет назад. Esse assunto se chama a mescla. И вот эта тема называется «Смешение». Ali por volta de 2006, 2008, И где-то было era muito enfatizado em nossos seminários. 2006-2008 год, это был очень большой акцент в наших семинарах на этом. Porém, o Senhor tem revelado que este assunto volte a ser enfatizado e pregado em nossas reuniões e cultos e seminários. Тем не менее, Господь напоминает, что нужно вспоминать и проповедовать также об этой теме на наших собраниях, на наших семинарах. Até porque, os irmãos sabem disso, a cada dia que passa, os sinais da volta de Jesus ficam mais evidentes. Потому что, как вы знаете, с каждым днем есть знамение пришествия Господа Иисуса, и это становится все более очевидным. E podemos confirmar que nós estamos hoje vivendo praticamente o ápice dos sinais, né? Onde tudo está muito claro para nós a respeito do arrebatamento. И мы можем сегодня сказать, что мы живем фактически в то время, когда все знамения для нас очень очевидны, все знамения, которые касаются восхищения Церкви. Essa palavra é uma palavra de advertência e ensino. И это слово предупреждения и также слово научения. E quando nós falarmos aqui sobre cristianismo, sobre evangelho, nós precisamos sempre olhar para nós, em primeiro lugar, do que olhar para pessoas que estão fora ou em outras denominações. И когда мы говорим о христианстве, о Евангелии, нам нужно в первую очередь смотреть на нас, а не на людей, которые в других деноминациях или в других направлениях. Mas por que isso? Porque o Senhor quer que, com os exemplos que temos, não caiamos nos mesmos erros. Но почему Господь хочет, чтобы мы об этом говорили? Чтобы мы, смотря на примеры, которые у нас есть, чтобы мы не повторяли тех же самых ошибок. Perceba o texto que nós lemos, né? Ele fala: depois de terem tido conhecimento, escapado, voltarem a fazer aquilo que já tinham sido libertos. И текст, который мы прочитали, тут говорится о том, что люди, которые получили освобождение, они снова начинают делать то, от чего были освобождены. E nós vemos um momento, irmãos, em que o evangelho ou o cristianismo, de uma forma geral, ele está mesclado com muitas coisas. И мы живем в то время, когда Евангелие, или в общем, мы скажем так, что христианство, оно смешивается с многими другими вещами. Nós chamamos de cristianismo moderno, И мы называем это современное христианство. um cristianismo que ele se misturou com o mundo, por exemplo. Это христианство, которое смешалось, например, с миром. Ele se misturou com a filosofia, Христианство, которое смешалось с философией. ele se misturou com a teologia. Христианство, которое смешалось с теологией. E hoje, podemos dizer de uma forma geral, muitas pessoas servem ao Senhor e estão vivendo o cristianismo que entendem que agrada a Deus, mas estão longe da vontade do Senhor. И можем сказать, что сегодня многие люди не служат Богу, живут христианством, которое, скажем, угодно Богу, но это вдалеке от Божьей воли. O cristianismo moderno, ele tirou os limites. Современное христианство, оно убрало границы. Percebam, uns dias atrás, o Senhor revelou, né, que nós não devemos remover os marcos antigos.
Какое-то время, какие-то дни назад, Господь нам открыл, чтобы мы не передвигали межи давней, то есть старые границы, чтобы мы их не передвигали. E as pessoas entendem que um evangelho sem limites do Espírito é um evangelho que agrada a Deus, e na verdade, a nossa experiência é outra. И многие люди в современном мире, они понимают, что христианство, в котором нет границ, думают, что такое христианство, оно угодно Богу, но нет, на самом деле у нас другое понимание. O Espírito Santo nos impõe os limites que devemos viver. Дух Святой ставит для нас границы, и нам нужно жить в рамках этих границ. Essa é a nossa experiência. Это наш опыт. Bom, vamos continuar. Хорошо, давайте продолжим. Para Deus, existem dois tipos de pessoas: Для Бога есть два типа людей. o fiel e o infiel. Верные и неверные. Então, não tem como analisar servo bom e fiel. No pouco foste fiel e no muito te colocarei. Não é isso? Как в Библии написано, что добрый и верный раб, ты в малом был верен, и над многим тебя поставлю. O fiel terá um fim honroso. И у верного у него будет конец, когда он будет в почтении. Ou seja, a eternidade com Deus. Другими словами, он наследует вечность с Богом. E o infiel terá um fim não honroso. А у неверного у него не будет такого конца, он не будет в почтении. A eternidade sem Deus. То есть он будет в вечности без Бога. Agora, quem é que vai dizer que você é fiel ou não é o Espírito Santo. Итак, а кто скажет, ты верный или неверный, это Дух Святой. E aí que está a bênção. И здесь благословение. Louvado seja o Senhor. Слава Господу. O mundo Мир não tem nem mais esse negócio de fiel e infiel. Ele é um mundo, ele não está totalmente desgovernado. В мире нету такого понятия верный, неверный мир, он вообще без управления. E os valores materiais hoje são muito maiores para o mundo do que os espirituais, que eles nem conhecem o Senhor. И для мира сегодня материальные ценности намного важнее, чем духовные ценности, потому что мир не знает Бога. E aonde que a religião entra? Então, se o mundo está indo de mal a pior, teoricamente, a religião deveria influenciar o mundo para que eles pudessem alcançar a salvação. Итак, если мир он в плохом состоянии, в худшем состоянии, то теоретически религия она должна оказывать влияние на мир, чтобы люди в мире они могли получить спасение. Mas o que acontece hoje? O mundo tem influenciado igrejas. Но что сегодня происходит? Сегодня мир, он оказывает влияние на церкви. O mundo tem influenciado pessoas que servem ao Senhor, entendem que servem ao Senhor, mas estão sendo influenciadas pelo mundo. И мир, он влияет на людей, которые служат Богу. Люди, которые служат Богу, они попадают под влияние мира. Eu lembro de uma expressão que o pastor Judeu usava muito nessa aula. Ele falava assim: o mundo anda, ele entra escorregando pela igreja. И есть такое выражение, которое очень часто говорил пастор Жидлачи на своих занятиях. Он говорит, что мир он делает так, чтобы церковь поскользнулась. E detalhe, muitas vezes ele não se opõe à igreja, ele apenas entra falando uma meia-verdade. И смотрите, очень часто мир, он не становится как противоположность церкви. Мир входит, и он говорит половину только истины. Então, vamos entender. Итак, давайте попробуем понять. Jesus, ele é a verdade. Aleluia. Итак, Иисус – это истина. Аллилуйя. Ele mesmo disse: eu sou a verdade, Он сам сказал, я истина. caminho e a vida. Путь, истина и жизнь. Amém. Аминь. Jesus, ele é a verdade absoluta. Итак, Иисус – это абсолютная истина. Porém, o mundo, ele entra no evangelho com uma meia-verdade. Но мир, он входит в Евангелие с половиной истины. Ele coloca, por exemplo, alguns atalhos, não um caminho completo, uns atalhos, por exemplo, vamos chegar no céu. И он берет и ставит какие-то, можно сказать, что отрывки, и говорит, что ну, мы все попадем в небо. Por exemplo, a filosofia ela entrou falando que uma vez salvo, salvo para sempre. Então, é uma meia-verdade
que se junta a uma verdade absoluta e que o resultado é uma mentira. Итак, Porque a смотрите, minha verdade faz a verdade virar uma mentira. теология, она приходит, допустим, с таким выражением, что спасен однажды, спасен навсегда. То есть здесь есть часть правды, то, что говорится о spasении, но это само выражение, это неправда. И когда неправда смешивается с правдой, то получается ложь. Então, por exemplo, ele fala, salvo uma vez, salvo para sempre, então eu estou tranquilo. Alguns podem pensar assim, eu estou garantido. Итак, Isso é uma mentira. люди начинают думать так, говорят, что я один раз спасен, значит спасен навсегда. Но все тогда хорошо, можно быть спокойным, но это неправда, это ложь. Ele coloca, por exemplo, em alguns aspectos, o mundo entrando dentro da igreja, por exemplo, os jovens não têm vindo à igreja porque entendem que a igreja é algo antigo. Итак, как мир еще входит в церковь? Мир навязывает молодежи такое понимание, что в церковь не нужно ходить, молодежь не входит потом в церковь, потому что считает, что церковь это что-то устаревшее. Aí, alguns, aqui no Brasil, em determinada época, não sei nem se está tendo isso ainda, faziam culto da escola dominical na praia, por exemplo. И поэтому здесь в Бразилии были такие случаи, что проводили воскресное богослужение на пляже. Falava assim, não, nós temos que alcançar as pessoas, né, que estão ali, é onde o jovem está. И они говорили, оправдывали это так, что нам нужно достичь людей, то молодежь, которая там на пляже. Então percebam, amados, parece que é uma coisa boa, mas na verdade é uma mentira. Итак, смотрите, кажется, что хорошая вещь, но это ложь на самом деле. A verdade é que Deus separou um povo que vai morar no céu com ele. Aleluia. А правда, истина– это то, что Бог, Он отделил народ, который будет с Ним жить в вечности. Аллилуйя. Os nossos jovens estão dentro das nossas igrejas, servindo o Senhor, sendo dirigidos pelo Espírito Santo. И наша молодежь, она в церкви, они служат Богу, и их ведет Святой Дух. Eles têm uma experiência com o poder que há no sangue de Jesus. И у них есть опыт с силой, которая в крови Иисуса. E eu até falando sobre o clamor pelo sangue de Jesus, И даже говорю сейчас о молитве, взывании о крови Иисуса. eu quero falar uma coisa aqui que é muito sutil, que as pessoas falam que é uma meia-verdade. Есть одна вещь, которую скажу, и некоторые люди говорят, что это только наполовину правда. Se o sangue foi derramado uma única vez, Они говорят, а что, кровь же, она только один раз была пролита? então eu não preciso ficar clamando constantemente. Итак, мне не нужно постоянно взывать об этом. Isso é uma meia-verdade. Это только половина истины, E полуистина. se você for pegar essa meia-verdade e viver dela, você vai viver uma mentira. И если вы возьмете эту полуистину и будете ей жить, то вы будете жить ложью. Vamos agora nos imaginar dentro de um tabernáculo, Давайте, lá da época do culto levítico. Давайте вспомним время, эту эпоху, когда было богослужение в Скинии. Havia ali os tipos de sacrifícios. Там были разные типы жертв. Então, realmente a vítima morria uma só vez. Действительно, жертва, она только раз умирала. Era um cordeiro, um carneiro, um novilho. Это был агнец или вол. E ali ele era sacrificado e realmente o seu sangue era derramado uma só vez. E o próprio Senhor Jesus foi apontado como o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. И действительно, когда животное приносили в жертву, кровь один раз проливалась. И сам Иисус, про нем сказано так, что вот агнец Божий, который берет на себя грех мира. Mas depois o sacerdote pegava daquele sangue e espargia. Но потом священник, он брал эту кровь, и он окроплял ей. E esse ato era sobre praticamente todos os utensílios do tabernáculo. И вот это окропление, оно было практически на все, что было внутри скинии. Por exemplo, a Например, bacia de bronze, например, вот этот медный умывальник, mesa dos pães da proposição. стол с хлебами предложения. Tudo ali havia uma ação do sangue. Везде там было действие крови. O sangue foi derramado uma vez, mas nós, ao clamarmos, o Senhor está espargindo o sangue.
Кровь, она была пролита один раз только, но когда мы взываем о крови, то Господь, Он делает это окропление кровью. Mas é o sangue biológico de Jesus? Но это что, биологическая кровь Иисуса? Não, é a vida de Jesus. Нет, мы говорим о жизни Иисуса. E a vida de Jesus é o seu Espírito Santo. А жизнь Иисуса– это Его Святой Дух. Então, quando nós clamamos pelo sangue de Jesus, o Espírito Santo é derramado sobre nós. Поэтому, когда мы взываем о крови Иисуса, Дух Святой, Он изливается на нас. Nós alcançamos o perdão. Мы получаем прощение. Estamos separados para Ele em santificação. Поэтому мы избраны как раз для этого Então, назидания. irmãos, nós não podemos errar nisso. Поэтому нам нельзя в этом ошибаться. Algumas pessoas não entendem ainda a eficácia do poder do sangue de Jesus, como que é profundo, como que é real e como é necessário. Некоторые люди до сих пор не понимают эффективность крови Иисуса, насколько это глубоко, насколько это реально и насколько это необходимо. Lutar contra a evidência do poder do sangue de Jesus é lutar até mesmo, confrontar a obra do Espírito Santo. То есть бороться против очевидности действия крови Иисуса, это означает сражаться против работы Святого Духа. Mas continuando, amados, continuando aqui o texto, a Так, mensagem. дорогие, продолжаем проповедь. Então, percebam, a igreja que vai ser arrebatada, ela vive a verdade. Итак, смотрите, что церковь, которая будет восхищена, она должна жить истиной. Os nossos louvores, Наша хвала, eles são de cunho profético. наша хвала, она имеет пророческий смысл. Muitos dos que nós cantamos são louvores revelados pelo Espírito Santo. Многие хвалы, которые мы поем, это как раз те хвалы, которые открыты Святым Духом. Nós valorizamos o sacrifício de Jesus Мы ценим жертву Иисуса, e nós vivemos a expectativa do arrebatamento. и мы живем ожиданием восхищения. Então, a igreja que vai ser arrebatada ela não tem aparência de servo, ela serve a Deus em espírito e em verdade. Так, церковь, которая будет восхищена, она не имеет только внешний вид Божьей слуги, но это та церковь, которая служит Богу в духе и истине. E eu lembro da palavra em Cantares de Salomão, né? Tu és formosa, amiga minha, em ti não há manchas. И как написано в книге «Песни песней», что как ты прекрасна, моя подруга, и что нет в тебе никакого пятна или недостатка. Como se eu falasse assim, tu és formosa, amiga minha, em ti não há mescla. Или другими словами говорится так, что ты прекрасна, моя возлюбленная, моя подруга, и в тебе нет никакого смешения. Em ti não há mistura. Нету никакой смеси в тебе. O mundo não entrou no teu coração. Мир не вошел в твое сердце. Teu louvor, igreja, é para Deus. И твоя хвала, церковь, это хвала для Бога. Não é aparência, não. Tem a formosura do Espírito Santo. Это не внешность, нет, то тебе есть красота Святого Духа. Louvado seja o Senhor. Слава Господу. O que nós queremos, então, amados? O que nós queremos, a verdade ou a mescla? Итак, дорогие, чего мы хотим? Мы хотим истину или мы хотим смешение? Nós queremos estar associados com a obra do Espírito ou de um evangelho moderno? Мы с чем хотим мы ассоциировать себя? С работой Духа Святого или с современным христианством? Nós queremos viver dentro dos limites do Espírito ou estarmos numa porta larga com caminho espaçoso que conduz à perdição? Мы хотим быть в рамках границ Святого Духа или мы хотим идти широкими вратами, потому что там широкий путь, который ведет в погибель? Quais são os nossos objetivos? Até você, mãe, pai de família, jovem, adolescente, criança, o que você quer do Senhor? Você quer morar no céu com Jesus ou você quer apenas fazer parte de uma religião? Так, это обращаемся к вам, братья, сестры, родители, дети. Хотите ли вы жить в небесах, или вы хотите ли жить вы в небесах с Иисусом, или же хотите просто быть частью какой-то религии? A mescla não serve para nós, como igreja. Смешение – это не вариант для нас, для церкви. Amém, amados? O Senhor Amém, nos дорогие. um dom espiritual
Господь quando nós показал, orávamos pelo culto. Tu mostrou когда, vários, mas para o culto de hoje, nós vamos destacar um. братья и сестры, когда мы молились о богослужении, Господь дал много дары, но именно для сегодняшнего богослужения Господь дал дар, который я сейчас расскажу. Então, o Senhor mostrava uma casa pequena. Господь показал маленький дом. Os telhados eram, o telhado era da cor vermelha. Крыша была красного цвета. A igreja de Samarcã estava ali, И там была церковь в Самарканде. cabia todo mundo, Там все были. mas não tinha muita aparência, não era muito bonito. Но этот дом не был очень такой красивый, внешне не был привлекательным. Porém, aquela casa, ela resistia a tempestades, à neve, a qualquer intempérie do tempo. Но, тем не менее, этот дом, он мог выдерживать любые бури, снег, любые погодные условия. Então, perceba, amado, a obra do Espírito Santo é assim, ela não é de aparência. Итак, поймите, дорогие, работа Духа Святого– это не внешняя работа. Nós não temos mega templos, nem mega cultos tecnológicos. У нас нету мега церквей, мега богослужений в технологическом плане. A modernidade não é uma evidência nossa, não, são muito modernos, não é uma evidência nossa. Современность– это не то, что можно сказать про нас. То есть мы не очень современные, скажем так. O que é que nós temos? Что у нас есть? Em vez da modernidade, Вместо nós temos a современности, revelação. вместо современности у нас есть откровение. Em vez da razão, Вместо разума nós temos a profecia, у a нас есть revelação do tempo profético, por exemplo. пророчество, откровение о пророческом времени, например. Em vez de grandes destaques, pessoas especiais, grandes cantores, grandes pregadores, nós temos servos do Senhor. Вместо каких-то выделяющихся проповедников или певцов у нас есть Божьи слуги. As novidades para nós, Новшество для, o que importa são os dons espirituais. новшество для нас, что для нас важно? Для нас важны духовные дары. Nós não estamos preocupados com aquilo que as pessoas acham de nós, mas com aquilo que Deus entende quem nós somos. Мы не переживаем сильно о том, что другие люди думают о нас, но мы переживаем о том, что о нас думает Бог, кто мы. O Senhor balizou a nossa vida, nós estamos dentro de um limite e nós sabemos que o Senhor está conosco por isso, porque nós caminhamos no caminho estreito que vai nos levar à vida eterna. Мы идем по узкому пути, который ведет нас в вечную жизнь, и мы знаем, что мы в Божьих границах, и мы идем по этому узкому пути. Os nossos jovens são cheios do Espírito Santo. Наша E as молодежь, nossas jovens são professores, instrumentistas. они исполнены Святого Духа, они в воскресной школе преподают, они являются музыкантами. As nossas crianças e adolescentes olham e glorificam o Senhor e já são batizadas com o Espírito Santo. Наши дети, подростки, они прославляют Бога и уже сразу получают крещение Святым Духом. Mas esse padrão, amados, que nós queremos e amamos, está fora de um padrão do mundo hoje. Но вот этот шаблон, который мы хотим и который мы любим, этот шаблон, он отличается от шаблона того, что в мире сегодня. Por isso que ao final dessa mensagem, nós precisamos meditar. Senhor, eu quero a obra. Eu quero viver a essência. Eu quero viver a verdade. Поэтому в конце этой проповеди нам нужно поразмышлять: Господь, я хочу жить Твоей работой, я хочу жить истиной, этой сущностью. Que toda má influência possa estar bem longe de nós. И пусть все плохое влияние, оно будет очень далеко от нас. Amém, queridos. É essa a palavra. Аминь, дорогие, вот это слово сегодня. Não, o senhor deu muita graça, né? Eu acho que essa palavra ela cai profundamente no nosso coração. Господь дал много благодати, и я верю, что это сердце, оно глубоко останется в наших сердцах. E eu tive uma visão muito simples durante a mensagem. И во время богослужения у меня было очень простое видение. Era como se nós estivéssemos num laboratório. Как будто мы были в лаборатории. E a experiência que nós íamos fazer naquele laboratório И эксперименты, которые мы собирались сделать в этой лаборатории, era tentarmos misturar água e óleo, мы e azeite. хотели попытаться смешать воду и елей.
E o nosso instrutor colocava água e derramava o azeite sobre a água. И наш инструктор, он взял воду и выливал елей в воду. E ele agitava por um certo ponto, por um certo momento, um certo tempo, aquela mistura. И он какое-то время взбалтывал вот эту вот смесь. Mas quando parava, Но когда он останавливался, os dois elementos não se misturavam mesmo. эти два элемента, они не смешивались. E ali ele deixava claro, olha, o óleo não se mistura com a água. И он очень понятным нам образом показал, что елей, масло, оно не смешивается с водой. Bem, por mais que isso seja óbvio para nós, né, tem um recado espiritual nesse dom, né? Да, и как пусть это для нас это очевидно, но есть духовный смысл, dуховное послание в этом даре. Pastor Nairo pode trazer. Amém, queridos, amém. Então, vejam só. A água, logicamente, a água na Bíblia é citada de várias formas, né? Nesse caso aí, nesse momento, a água misturada com o óleo falando do próprio poder do Espírito Santo, Так, da capacitação, da graça do Espírito Santo. в этом примере Елей говорит нам о Духе Святом, о благодати, о силе Святого Духа. И мы видим также, что о воде много в Библии говорится в разных местах. Então, e a água simbolizando algo nesse dom que não tem gosto, que não tem sabor, И в этом даре вода, que é facilmente misturada com qualquer coisa. и именно в этом даре вода имеет смысл такой, что это что-то без вкуса и что-то, что очень легко смешивается с чем-то другим. Então, só deixando claro que um evangelho sem a operação do poder do Espírito Santo não tem sabor, não tem gosto, não И tem... Господь хочет сказать нам, что Евангелие без действия Святого Духа, оно не имеет вкуса, не имеет запаха. Não tem resultado. Нет результата. Amém. Então, seria até, vamos dizer assim, uma mescla, se juntasse ali, mas não vai dar certo. Да, это кажется, может быть и смесь, но не получается так смешать ничего. Ô, E o pastor que nós Nairo, precisamos como servos do óleo, poder de Deus? И мы, как Божьи слуги, мы нуждаемся в елее, в Божьей силе. Isso é muito importante. Это очень Isso é o важно. mais importante. Это самое важное. Amém. agora, um detalhe importante é que a tentativa de misturar era uma ação do homem, né? Porque eu via que a nossa mão, agitava aquela mistura. Да, еще важно сказать, что попытка перемешать, там это была попытка человека, потому что была видна рука, которая пыталась сделать эту смесь. Então, não há como, né, usar a mistura ou a mescla, né, pela ação do homem. O homem, ao longo do tempo, ele causou isso, né? Ele trouxe uma mistura. Потому что человек, он на протяжении времени, он всегда вводил какую-то смесь, но человек, он не должен делать какую-то смесь. Para manter a mescla, ele tem que ficar o tempo todo agindo, né, fazendo o que ele quer, a vontade dele. Поэтому для того, чтобы вот эта вот смесь воды и масла, она была, для этого человеку постоянно нужно какое-то действие совершать, то есть свою волю какую-то совершать для того, чтобы эта смесь, она существовала. Claramente foi o que aconteceu com o cristianismo, né? Это четко то, что произошло с христианством. Essa mistura que tem aí lá fora, essa mescla, Это смесь, которая есть там, это смешение. é resultado da ação do homem naquilo que seria o espiritual, mas não alcança o espiritual, né? Это результат действия человека в той сфере, что могло бы быть духовным, на самом деле это не духовное. Amém. Eu acabei glória a Jesus. pouquinho no discernimento aí, mas, né? Amém, pastor, isso mesmo. Complementou bem. Amém. Да, Glória a Jesus. Слава Иисусу. Мир Божий всем. На пaz do Senhor a todos. Paz do Senhor. Paixão. То, что мы сегодня сейчас слышали, и вот члены церкви, которые сейчас подключились, они могут подтвердить. Многие из этого мы сегодня тоже на семинаре proходили, некоторые моменты. E então aquilo que nós acabamos de ouvir na pregação, os membros da igreja podem confirmar que hoje no seminário nós falamos sobre muitas dessas coisas. Amém. И Glória a Deus. Glória a Jesus. дар очень простой, и мы знаем, что если сосуд постоянно наполнять
одной жидкостью, он будет вытеснить другую жидкость. И Если мы будем наполняться Духом Святым, елеем, наши сосуды будут полностью наполнены Духом Святым, и не будет других жидкостей в этом сосуде. esse dom é muito simples e claro. Se nós vamos colocar somente tipo de líquido num vaso, esse líquido vai então preencher todo o vaso e todos os outros líquidos vão sair. Por isso, se nós vamos nos encher do óleo do Espírito Santo, todas as outras coisas vão sair. Aleluia. И поэтому мы нуждаемся, чтобы Дух Святой постоянно изливался и наполнял нас. Por isso, nós precisamos para que o Espírito Santo sempre possa ser derramado e nos enchendo. Если наши сосуды будут на 100% наполнены Святым Духом, Se nossos vasos estarão cheios do Espírito Santo completamente, там не будет места ни для чего. não vai ter lugar para nenhuma outra coisa. Ни для мира, Nem lugar para mundo, Amém. ни для других примесей. nem para outras mesclas. Glória a Deus. Senhor amado, nós te agradecemos Amém. Возлюбленный Господь, мы благодарим Тебя por esse momento de culto, de comunhão com Glória. Deus. за это время Amém. богослужения, за общение с Богом. Toda a Glória. honra, glória e exaltação ao nome do Senhor. Amém, Senhor. Вся слава, честь и восхваление имени Господу. Senhor, só Tu és digno de toda Aleluia. adoração. Господь, Слава только Богу. Ты достоин всего поклонения. E pedimos, Senhor, recebe o nosso culto como louvor a Ti, Senhor. И просим Тебя, Господь, прими это богослужение как хвалу Тебе. E em Teu nome nós Por isso. dizemos, Senhor, И во имя Glória. Твое говорим, Господь, que a graça do Senhor Jesus, что благодать Господа Иисуса, o amor de Deus Pai, любовь Бога Отца a comunhão do Espírito Santo и общение Духа Святого repouse sobre vós, amados irmãos, Isso. будет над вами, дорогие братья и сестры, desde agora e para